Думаю, спроси сейчас каждого второго, ну ладно, третьего жителя планеты Земля, кто это? Ответ будет очевиден. Джейми Ланнистер. Ну или тот чувак из «Игры престолов», есть у человека проблемы с запоминанием имен. Однако, я считаю, что это имя нужно держать в уме, поскольку, как говорится, не Джейми Ланнистером единым известен харизматичный датчанин Николай Костер-Вальдау. На счету актера огромное количество замечательных и запоминающихся ролей как в голливудском кино, так и в родном скандинавском. И именно о последнем сегодня пойдет с вами речь у нас. Так что не переключайтесь, поехали. И зайду, что называется, с козырей, поскольку в этом фильме нас с вами ждет не один, а целых два харизматичных датчанина. Лайк, если узнали второго. В самом начале нам дают понять, что речь пойдет о двух совершенно разных людях. Мы видим, как один герой фильма проводит нелегально наркотики через границу, в то время как второй проводит тихий, спокойный вечер с женой и сыном. Понятно, что эти противоположности должны притянуться, столкнуться, и если первые минуты фильма не предвещают ничего плохого, ну просто встреча старых друзей, то в дальнейшем напряжение нарастает стремительно. Хороший яркий фильм на классическую тематику попыток начала новой жизни и внезапно настигающего прошлого, снятый в безмолвных, меланхоличных исландских локациях. Эдакие скандинавские карты «Деньги, два ствола». Но если вы имеете хоть какое-то представление о скандинавском кино, вы уже должны догадываться, что смешного и динамичного тут будет по минимуму. Зато уже известного нам реализма и социальных проблем хоть отбавляй. Вместо трюков и смачных разборок кино о людях, запутавшихся в жизни, и решениях, которые они принимают, чтобы хоть как-то выпутаться из сложившейся ситуации, каждый из своей. Решения эти, конечно же, все только усложняют и приводят их к той самой развязке, которую мы можем наблюдать в этом фильме. Надеюсь, я вас заинтриговала. Если наличие голливудского ремейка можно считать показателем качества европейского фильма, то данный киноопус определенно лучший во всей сегодняшней подборке. Однако, на мой взгляд, он не лучший, он просто самый понятный и легко адаптируемый под голливудские триллеры. Студент ищет непыльную подработку и находит. Но работа ночным сторожем в морге потребует от него колоссальных нервов и в итоге окажется одной из самых роковых ошибок в его жизни, что, на мой взгляд, было очевидно с самого начала. Но, наверное, этим фильм и близок к голливудским аналогам. Потому что «Ой, в темном подвале что-то бумкнуло, пойдем посмотрим». Или «Ой, в морге сработала сигнализация, что труп встал и ушел. Конечно, я приду на работу завтра». Этот фильм примечателен тем, что главному герою здесь не особо сопереживаешь, ибо он представлен вполне себе беспринципным мерзавцем-карьеристом, грабящим людей и изменяющим жене. Однако, наблюдая, как он ведет себя под шквалом навалившихся проблем, да, проблема, в общем-то, одна, его пытается убить персонаж-героя нашего сегодняшнего видео, мы невольно начинаем ставить себя на его место и думать, а как бы я поступил в данной ситуации? А я бы так смог вообще? Захватывающая и интригующая экранизация произведения с одноименным названием знаменитого писателя Ю Несбø. Известное многим соискателям рабочих мест слово «хедхантер» еще никогда не было обыграно столь изящно, буквально и иронично. Не знаю насчет лучшего, но то, что этот фильм самый тяжелый и давящий из всей подборки, это 100%. Достаточно взглянуть на сюжет. У главного героя полицейского внезапно трагически погибает сын-младенец. И он, преисполненный отчаянием, крадет такого же младенца у пары наркоманов, к которым он наведывался незадолго до этого. Он руководствуется исключительно благими намерениями. Но что из этого выйдет в итоге, смотрите сами. И без того напряженный фильм в конце как пыльным мешком по затылку огревает неожиданной развязкой, которая, наверное, и оставит самое незабываемое впечатление.
Фильм «Три условия», что называется, для истинных ценителей творчества Николая Костера-Вальдау. В этом фильме особо нет никаких действий, сюжетных коллизий, да и сюжета как такового я там тоже не увидела. Главный герой, натворив дело, не спешит сотрудничать с властями, сдавая подельников, и выдвигает свои требования. Власти возмущаются, но требования выполняют, поскольку вариантов у них немного, и тем самым раскручивают ход истории фильма. Фильм цепляет своей камерностью, напоминая такую артхаусную театральную постановку, а также выразительностью героев, раскрытие которых происходит в основном через диалоги друг с другом в замкнутом пространстве. Как я уже сказала, очень камерное кино в мрачных, холодных, нордических тонах. Этот фильм поведает историю молодого человека, который стремится помочь своим престарелым родителям наладить отношения, хотя в его собственной личной жизни тоже не все гладко. Однако, чем больше мы знакомимся с семьей главного героя и проблемами этой семьи, тем больше мы понимаем, что, как говорится, яблоко от яблони недалеко падает. Но это понимаем мы, зрители. Главный герой, естественно, очень долго пребывает в счастливом неведении и совершает схожие ошибки, которые только усугубляют его положение. Этот фильм позиционируется как фильм, снятый на реальных событиях. И что может быть такого удивительного в простых семейных разборках, спросите вы? Здесь все дело, естественно, в концовке, которая вас удивит и, возможно, даже шокирует. Но не забывайте, что мы же смотрим скандинавское кино. Норвежский фильм, снятый норвежским режиссером, но на английском языке и с привлечением интернациональной команды актеров, включая Николая Костера-Вальдау в роли мужа главной героини. Она – военный фотограф, который большую часть своей жизни проводит в горячих точках, при том, что в шикарном доме ее ждет красавец-муж и две замечательные дочки. Что же движет женщину, имеющей в жизни все, раз за разом подвергать жизнь опасности? Жажда адреналина или же невозможность усидеть на месте, зная, что в мире происходит вопиющая несправедливость, о которой нужно срочно поведать этому самому миру? Это и предстоит выяснить при просмотре. Очень сильное кино. Все его награды абсолютно заслужены. Спасибо огромное, что были со мной сегодня и окунулись в незабываемый мир скандинавского кино в очередной раз. Увидимся в следующем видео. Ставьте лайк, подписывайтесь, где там это все под видео. Пока!